Гося! Смотрите, маленький Гося! Первая встреча ежика с еще одним ежиком. Да, Андрюш? Гошка! Какой хороший! Гоша! Иди побинади, молочка попроси. Ага, сейчас пойду молочко. Гоша наш, да? Угу. Не каляется? Угу. Дай, Гошечка, я тебя потрогаю. Ой, лапочка, Гоша! Ай, какой хороший, да, Андрюш? Да, теперь подам си. Сейчас мы молочка ему принесем, да? Гошечка, такие лапочки у тебя маленькие, Гошка. Кто ты такой хороший? Хороший Гошенька, да? Ой, смотри, какой у него носик. Дай-ка я его возьму. Вот, клубочком свернулся Гошек наш, да? Маленький. Ой, распрятался. Да, Андрюш, они так защищаются. Ой, колючий, да? Давай его отпустим. Тихо, тихо, тихо. Ой, Гошенька. Гоша. Давай молочко нам скорей. Ага, прям с пакетом. Гошек. Гошечка, попей молочка. Гошенька, попей молочка. Тебе не каляется, Андрюш? Гошенька, попей молочка, малыш. Ой. Ой, ой, он фыркает. Красавец. Красавец. Ты такой маленький, а ты. Вот время в огурцы приходят. Да. Гоша приходит, он огородный, а он чай приходит. Угу. Ну, Гошенька, попей молочка. Гошенька. Наверное, боится. Он болит, ну, попей молочка, Гошенька. Гошенька. Пьет. Пьет малыш с маленьким язычком. Два в двой. Надо гасим. Такой хороший, да? Андрюш, тебе понравился Гошка? Ксюша, тебе? Он тут. Гошенька, малыш. Ну, он колючий. Я колючий. Да, Андрюш, он колючий. У него колючки такие. Ну что, Гошенька, кушай. Моя